Сегодня в Запорожской областной организации партии «Фронт Змин» состоялась пресс-конференция с участием народного депутата Украины Лесио Робетти. Обсуждали актуальные общеполитические вопросы и альтернативный законопроект о высшем образовании. 22 января на Софиевской площади произошло то, во что никто из скептиков не верил, говорит народный депутат Леся Арабец. А именно все оппозиционные силы страны объединились и подписали соглашение о совместных действиях. Это разумное стратегическое решение идти на выборы единым списком мажоритарщиков. На одному окрузі буде лише один кандидат від опозиції, і на цьому конкретному окрузі його будуть підтримувати всі сили опозиції, і це важливо не просто для того, щоб не взаємопоборюватися. Це дуже важливо для того, щоб висунути найдостойнішого того, в якого є найвищий рейтинг суспільної довіри, той, який відповідає критеріям професіоналізму і високим критеріям людської гідності. Для того, чтобы отвечать этим критериям и быть действительно профессионалом в своей сфере, нужно как минимум обеспечить честность выборов, говорит народный депутат и акцентирует. Задача оппозиции не просто попасть в парламент, а понять, что будет после того, как оппозиционные силы окажутся в большинстве. Ведь зачастую, когда выборы остаются позади, депутаты начинают забывать о своих обещаниях, хотя народ в полном праве контролировать деятельность новоизбранных политиков. Коли суспільство, коли прості громадяни контролюють, ну, скажімо, такі прості речі, за якими, якими цінами купляють продукти в школі? З якими цінами здійснюються держзакупівлі? Як розподіляється кожна гривня з державного бюджету? Тільки тоді почне щось мінятися. Помимо вопросов, на пресс-конференции Леся Арабец представила журналистам альтернативный законопроект о высшем образовании, суть которого состоит в том, что он ограничит административное вмешательство власти в работу высших учебных заведений.